Всем привет! З вами Славік і сьогодні мы будем слухати пісню, яку я придумаю. Я ще її не сочиняв, так що я буду придумувати. Якщо будуть якісь паузи, то я вже назву на двері Ну, зупинка. А потім, коли я уже придумаю трошки... Ну, наверное, это не буду делать, чтобы придумывать. Я сам буду просто придумывать до пути. И вот так. Ну, давайте начнем. Какая же песня? Так. Давайте я вам что нибудь заспеваю. Пел, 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 пел,

пам пам пара пам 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 попробую еще одну якось -то заспевать. Только сразу почну с початку и я настав, я поставлю на паузу и почну с початку. Ладно, сейчас я вам заспеваю, конечно. Сейчас минутку, только трохи придумаю. Придумаю, придумаю, ладно? Это для меня было как...

bum par pam bum para pam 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 para pam pam para pam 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 para para pa para pam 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 para pam pam Я только спочатку в половину, а потом уже сам. Это было и без пауз. Ну, ладно. я оставлю черный экран. Ну, ладно, все. Давайте прощаться. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока! С вами был Славик. Пока!